Каждую осень, когда листья начинали желтеть, в деревне пропадали дети. Старики шептались, что это приходит он высокий и худой, с пальцами, как сухие ветки. Ваня не верил, пока однажды ночью не услышал стук в окно. Тук-тук-тук, будто кто-то стучал костяшками по стеклу. За шторой виднелся силуэт, слишком высокий, почти до крыши. «Открой! Я пришел за тобой!» – прошептал ледяной голос. Утром Ванину кровать нашли пустой. На подоконнике лежала горсть желтых листьев и маленький отпечаток ладони, будто кто-то тянул мальчика наружу. Спокойной ночи. Подпишись на наш канал, но если ночью услышишь стук, никогда не подходи к окну.